Фольксваген, Passat СЦ, який не пропустив трамвай. Дефектуємо задні двері, дивимося, що у нас вижило. Зараз будемо витягувати бачину. Треба вскривати по етапу. Встановлюємо сидіння. Трошки шліфуємо. Вскрили консерви. Давай, пацани! Пацани, давай Попіть. ще раз! Друзі, всім привіт! До нас сьогодні приїхав Volkswagen Passat CC, який не пропустив трамвай. Ну, дурак! Тож будьте обережні, пропускайте трамвай. Пропусти трамвай, вай вай вай. Почекай мене бай, бай, байбайбай Пропусти вай, вай, вай. Ох, яке пошкодження, вай вай, вай. Друзі, а я нагадую, що ми знаходимося на локації автомайстер, вулиця Волинська, 64. Будемо починати ремонт. Поїхали! Пропусти. Пошкодження вайвайва. Розбираємо фасад ЦЦ. Попередньо Попередня у нас дефектовка, Ми зняли двері. Двері заміна, ну, тому що вони там вже не ремонтно пригодні. Це у нас сидіння водійське, стрельнула подушка безпеки. Подушка безпеки стрельнула ще у нас шторка. Далі у нас двері передні, якщо не було видно. То теж заміна їх розірвало. Також у нас повністю центральна стоїчка. Дивіться, як вона пішла. Тому машина 100% буде заїжджати на стапель. І пішло воно аж сюди. І в нас буде видно чи не буде видно, отут теж пішли хлопочки. Поріг у нас теж пішов аж до центральної стойки. Що там всередині? Всередині там у нас. Вже буде видно, коли це все розбереться, тому розбираємо далі. Приїхали одні двері в колір і приїхали другі, другі двері в колір. Дефектуємо задні двері, дивимося, що у нас вижило. Карта у нас ціла залишилась. Зараз будемо дивитись повнотрянки. А внутрянка у нас вся жива, так як клієнт привіз двері голі, то вся ця внутрянка буде перекидуватись замки, візуально все ціле, тому будемо все це перекидувати на нові двері. Так що, одгані, оцей піжо. встановлюємо сидіння дуже безпечне. Ремня нема, на жаль. Окно відкрив, задохнет. Тільки є підігрів і обдув сидіння. Масаж є, звісно. Он называется массаж. Антистресс. Трошки шлифует. Вот все Авто на Санек, поднимай её. Ну, в общем, будем вытягивать замятость. Сильно замяло порог. Пошло Ой. немножко на днище. Есть залом ближе к туннелю. Будем ставить на стапель, цеплять прищепками. И вот это вот замятость будем тянуть сюда. Будем вытягивать жвачку. Эту. Потом все это вырезать по точкам. Четверть. Будем полностью менять порог. І трохи стійка пойде. Ось наша боковина, яку ми купили. Ми її зараз будемо там вирізати по точках, осверлювати, приміряти на автомобіль. Відрізали ми її запасом, щоб нас вистачило, все добре було. Щоб можна було приміритися, відрізати, та будемо її варювати на машину. Ну, как видим, история немножко предисловие. Поступила жалоба, жалоба от клиента, что э, плохо закрываются двери. Еще немножко, э, как бы ветер дует ему там в салон. Ну, мы разобрали, оказалось маленький травальчик въехал в бочину. Теперь это наша проблема. Сейчас будем вытягивать бочину, вернее стойку, и посмотрим, что дальше будет. Так, вроде бы идет. Потихоньку, но идет. Это дело опасно. Надо потихонечку так. Слойка пошла, немножко простучу, чтобы послабить напругу металла. Так, есть нормально трещит. Визуально уже лучше. Чтобы вернуть назад, надо немножко перетянуть. Я бы еще изнутри поставил бы гидравлику, еще поддавил бы. Еще. Дело в том, что когда это все вырежется, весь порог еще надо будет потянуть. Уже филенку днище. И тогда оно окончательно уже все это на место станет. Так, внимание. Ой! О-о-о! Видно, как это было, да? Вот оно как. Ой! Аж страшно. О. -о, -о вернулась назад, но не до конца. Да, вот здесь еще надо. Здесь, здесь даже металл порвало, видно? Сильный удар был. Бортик такой маленький, но я попробую. Вытяжка металла – это целый процесс. И включает в себя разный подход. Вот. Сейчас визуально все равно чуть-чуть есть туда завал. Сейчас я опять сюда прицеплюсь и еще раз потяну. И тянет. О, а, такие звуки, да? Степанал. Сейчас чуть-чуть Так, попускаем. Уже лучше. В принципе, на этом все. Вытяжка. Пока что. Уже надо резать, отрезать поврежденную деталь. Но сначала надо померить донорскую деталь. Как она отрезана. Получается, возьмем отсюда 30 сантиметров. А здесь 20 сантиметров. И отсюда 56. И стойку 96. Можем снимать размеры. Так, и отмечаем. Но это фактические размеры. Теперь мы делаем меньше или больше. Я лучше потом отрежу второй раз. Оля, вот это надо проводочку все убирать, потому что порог буду срезать. Вот что значит коллективный труд, видишь? Да. Кто-то потянул, кто-то отстегнул. Готов. Да. Там. Значит, мое видение дело. Надо вскрывать поэтапно. То есть сначала филенку отрезаем. Логично, убираем. Логично. Потом усилитель или там посмотрим, убираем. Ну а потом уже днище отстегиваем, эти все детальки. цель Цельным куском не отрежешь. Видишь, две точки, да? И немножко надуло. Потому что здесь на потолке нет усилителя. Есть кронштейны. И когда стойка ушла внутрь салона, кронштейн подогнула вверх и выдула немножко два прыщечка. Это все хорошо, но они хлопают. Но ну, это, скорее всего, ПДР. Работа для ПДРщика есть. Ты как шел мимо стройки увидел, как мужчина работает кувалдой. Его профессия, я подумал, я называется кувалдер. А занимается он кувалдингом. Вот так и мы сейчас будем болгарингом. Распаковка. Сначала есть, сами видите, да, вскрыли консерву. Сейчас это все отрежем, потом будем продолжать усилители срезать. По итогу сняли, мы срезали эту стойку центральную. Значит, это тоже заменяем внутренний порог. Все будем отсверливать, как я и говорил. На данном этапе у нас обед. Two hours later. Ну, кое-что есть. Тут еще кишки в сыром состоянии, оно очень пружинистая сталь. Кстати, здесь все очень тяжело высверливать, дырель не берет. Надо только вот этим, ленточная пила. Наша задача будет еще убрать вот этот внутренний порог. Тут тоже точки есть сварные. Все это будет высверливаться, ну, все будет убираться. Донор у нас есть. Донор также будет еще расчленяться по отдельности. Это будет отдельная деталь ввариваться. Вот, Ще внутренний внутрішній йде. Ну, короче, из, из трьох частей. Продолжаем работать. Що ми бачимо? Висверлили повністю весь поріг, тому що дуже багато було зам'ятостей, коли все повскривали Всередині, я думаю, ви бачили. Зайшли ми на задню арку. Тут будемо вживляти донора. Піде повністю поріг і зайшли на передню арку. Підлога вже відстукується, тут трошки є зам'ятистей, але це ерунда. Все тут трошки ще потягнеться, висточиться, і все буде окей. Ось знаходяться у нас старі запчастини. Як бачите, все пом'яте. Це знаходиться у нас поріг, теж пом'ятий. І вже у нас донор, з якого висверлюється повністю бокова частина, яка буде вживлятися в даний автомобіль. пока наживили, не, не, окончательно не приваривали. Здесь ну, на блошечку, на шурупчик, рубчик, здесь пару прихваточков сделали. Сейчас просто вот мы хотим убедиться, что стойка стоит на месте. Сейчас примеряем двери, чтобы посмотреть, как у нас сопряжение с задним крылом. Но на первый взгляд зазорчик вроде хорошо, но здесь потянем чуть-чуть. Стойка стоит на месте. Сейчас будем пробовать примерять вот эту детальку. Он... Что пробовать? Уже примеряем. Как я заранее прирезался уже. В принципе, все становится на место. Немножко шпаклевки, потому что крыло бэушное, Донор был бы ушный. Варить буду в стык, но изнутри, изнутри будет э, полоска металла для усиления, тоже будет привариваться. Это в обязательном порядке. Везде любой шов, так будет идти. Здесь тоже будет точками. В принципе, все готово чтобы мы дальше продолжали работу. Это изнутри машины, все как выглядит. Никакого колхоза. Все по заводским точкам. Все как отсверливал, так и будем привариваться. Есть дырочки специальные. Здесь будет потом полуавтоматом все обвариваться. Все как положено по заводу. Вмерили дверь. Но здесь еще есть чуть-чуть над чем поработать. Так, вот это надо нам увеличить зазор. Ну, в общем, в общем, тут э, обе двери сходятся. Как положено. Нету пропеллера, нету ступеньки. Крыло мы уже примеряли. Крыло тут регулируется. Дверь стоит хорошо. Закрывается, открывается. Так. Предварительно. Собрали мы все полностью дверь со стеклом, с, с уплотнителями резиновыми, чтобы убедиться, как закрывается, будет закрываться стекло. Будет ли оно входить в рамку? Потому что это бескаркасная, безрамочная дверь. И тут надо, есть нюансы, тонкости. Вот. И чтобы оно попадало у нас в проем. Молдинги попадали. Резинки не напрягают дверь, дверь хорошо уплотняется. Будем сейчас это все опять снимать. Филеночка, потому что она прикручена только на болтиках, на, ну, на саморезиках. И начинаем обваривать полностью силовую э, рамку. Потом будем привариваться в филенку, потому что, как видите, она не приваривается. Наживлена только и все. Обварили уже эту часть силовую стойка вместе с порогом. Все уже полностью приварено. По всем заводским точкам. Вот здесь только шов из этой внутри кузова. Низ шов. Он уже зачищенный. Можно показать красиво все. Здесь тоже все уже проварено. Все, что было выстрелено, назад все приварено. Сейчас настала очередь филеночки. Сейчас покажу. Становится минимальный зазорчик. Все подогнано. Сейчас будем приваривать вот эту красоту. У нас фінал на стапелі. Фільонка вже на місці, її вже приварили. Зараз буде зачистка швів, поки не дуже вони гарно виглядають. Все позачищається і машина буде с'їжджати зі стапелю. І поїде до хлопців на малярку. Це вже зняли зі стапелю, перегнали її вже в малярний цех, пошпаклювали шви, задули її ґрунтом наповнювачем. Зараз буде це все перетиратися, потім ще раз ґрунтуватись і фарбуватись. Це у нас йде процес фарбування дверей на напасати це. Вже готовий результат. Пофарбували двері. Зараз проходить процес сушки, та будемо полірувати та збирати авто. На зборку будемо їхати, каже. <ріхи> Давай поїхали на зборку. Мужчина. Мужчина. Давай, Ой-ой-ой! Да? Да да не, не ложи на, на... голову, ты И так же Я не ложу. Талян, тобі на легне версушку ми ж скло зняли. Стелю закинули. Тепер скло знову приклеїли. Чина. на. Вже завершили ремонт по пасату ТЦ, у нас все вийшло, всі помилки, все вже прибрали, безпеку відновили, стелю також ми відновили. Як бачите, у нас двері пофарбовані, заднє крило пофарбовано, поріг також пофарбували. Весь цей борт фарбований у нас. На це все в нас пішло біля трьох тижнів. Не смотрите на мене, уйдіть це. Так что приезжайте до нас на ремонт, ставьте в подобайки, подписывайтесь на канал Все будет Украина.